Бирадуал – один из самых популярных препаратов в ингаляционной терапии. Но знаете ли вы, что это не просто лекарство от кашля, а настоящий коктейль из двух серьезных компонентов? И в этом мы сейчас разберемся. А пока оставляйте в комментариях название средств, которые мы разберем в следующих роликах. Итак, бирадуал содержит фенотерол и протропиобромид. Простыми словами, представьте, что ваши бронхи – это узкие коридоры, которые во время спазма захлопнулись. Фенотерол прибегает первым и мгновенно расслабляет мышцы бронхов, а ипротропиум блокирует сигналы, которые заставляют бронхи сжиматься снова. Бирадуал гораздо эффективнее при тяжелых приступах астмы и хобл, чем каждый компонент по отдельности. Но это тяжелая артиллерия. Осторожно применяйте, если у вас есть проблемы с сердцем, повышенное давление, нарушение мочевыделения, сахарный диабет или глаукома. Главная ошибка – капать бирадуал в небулайзер и разводить его обычной водой. Используем только физраствор. И упаси вас Бог глотать эти капли. Они работают только при вдыхании. Раствор для ингаляции нельзя готовить заранее. Развели, сразу вдохнули, остатки выливаем. Из интересного, фенотерол, один из компонентов бирадуала, запрещен в США и не одобрен FDA для широкого применения. В Америке предпочитают альбутерол. Почему? Потому что фенотерол очень мощный, но при этом он сильнее влияет на сердце, вызывая тахикардию.